Как ты посмел ударить короля? Нарушите заклинание, загляните в хрустальный шар. О, Чавелла! О, Чавелла! Доброе утро, сыночек. Завтракать будешь? То есть тебя совсем не беспокоит, что наш сын перестал разговаривать? Беспокоит. Ну так погуляй с ним. Как это относится к... Я тебе объясняла, что мне приснился китайский самовар. И я сегодня с утра уже без очереди записалась к гадалке. А ты знаешь, как сложно попасть к этой гадалке без очереди? Нет. Что ты вообще знаешь? Ты хоть чем-то интересуешься? Что ты хочешь, а? Что? Погуляй с сыном. Егор, ты сегодня погуляешь с папой. Папа будет с посторонней тетей. А ты помнишь, что я тебе говорила про постороннюю тетю? С ней дружить нельзя. А ты помнишь, мы с тобой смотрели фильм про разведчиков? Нет? А, ну может не с тобой. А ты знаешь, кто такие разведчики? Разведчик – это человек, который приходит к врагу и притворяется другом. Если враг думает, что ты на его стороне, его легче победить, понимаешь? Егор, эта тетя наш враг. А ты сегодня будешь разведчиком. Зачем? Затем, что она забрала нашего папу. И он ушел к ней. Она это все как-то специально подстроила. Как? Каком кверху? Ты еще маленький, подрастешь, узнаешь. Но он был необычного размера. Ну, огромный такой самовар. Ты, Муся, ну конечно, я смотрела в Сонника. Нет такого. Ну ты думаешь, я бы просто так пошла к гадалке? Конечно, это знак какой-то. Я через 3 часа за ним приеду сюда. Егор, иди к папе. Здорово, партизан. Ну как дела? Наговорил тебе, небось, про Лену, да? Итак, Это восхитительно. конечно, как же иначе? Несколько длинно и много повторений, но вы же не профессиональный писатель. Прости, что Я опоздали. осталась своим Ничего сердцем. так долго. Безусловно. Да вот, нагрузили. Это и делает его Познакомься. прекрасным. Егор, мой сын. Но нужно чуть Привет. больше диалогов. Зачем? Я могу все выразить глазами. Кстати, он не Надо разговаривает. укротить. Правильно, Я не ты хочу тоже все помочь. испортить. Конечно, нет. Но надо все отредактировать. Вы можете кого-то попросить. Алло? Кого? У меня нет человека, кому можно доверять. Когда вы родились? Почему Ваш нет? знак зодиака. Мы же договорились Не на знаю. следующий. В каком месяце? Да, он сказал, через 3 недели. Декабрь 21. Стрелец. Ну, Люблю чё теперь стрельцов. Им можно Тогда верить. давай те же самые Спасибо. реквизиты. Пусть А я хочу, чтобы вы сделали это. Я? Я занят. Я закончил сценарий и еду в командировку. Неважно.
Знаете, я дорого стою. $500 в неделю. Деньги меня не волнуют. Я заплачу столько, сколько нужно. Остальное я прочитаю дома. Я не могу дать вам это на руки. Работайте здесь. Скажите, а долго еще ждать? Извините, не могу знать. У Виктории сейчас посетитель. А я не посетитель тебе? Я была записана на 3 часа. Сейчас без 15:04 уже. Сколько можно ждать? Извините, у вас запись без времени. Чего? Вас примут по возможности. Безобразие, конечно. В эту ночь я спал наполовину. Где-то играл орган. Я не мог его разглядеть, но орган был покрыт черным. И обезьянка танцевала за деньги. Когда я открыл глаза, музыка все еще играла. Где это я? Придешь ко мне сегодня? Ах, да. У меня день В рождения. этой пустой комнате Будет было праздник. темно. Приходи. Только она уже не была пустой. Кто-то здесь был. Это что такое? Кофе. Серьезно? Алло. Да. Уже? Слушай, ты можешь еще с ним погулять? Проходите. Ты видишь ребенка раз в год. Я тебя часто о чем-то прошу. Светлана, проходите в кабинет. Ой, так он меня замучил за это время, что я уже просто не выдержала. Да. Что да? Фон у вас нехороший идет, конечно. Ну а с чего ему быть хорошим? Сейчас проверим. Восьмерка кубков. Девятка пентаклей. Двойка мечей. А что вы делаете? Ищу. Ее? Не исключено. Темная птица какая-то идет. Точно. Точно, это она. Стерва, когда же она только успела, я не понимаю. Давайте. Что у вас там? Понятно. Это приворот, да? Это все сказки. Старая. Нет никаких приворотов, понимаете? Ну, она птица другого полета. И ваш муж улетел к ней. С днем рождения. С днем рождения. Нет, ну а из наших, если что, последний. Где твой сын? А он там что-то фотографирует. Эх ты, папаша. О чем думаешь?
Я думаю, если бы мы с тобой тогда не встретились, как бы сейчас сложилась моя жизнь? А ты? Я думаю, как сильно я тебя люблю и как мне повезло, что я тебя встретил. А если честно? Не нужно через фирму однодневку такой большой транш вести. Извини. Алло, Серег, отменяй нахер. Отменяй, кому говорю. То есть как уже? Я ж тебя просил не проводить без меня. Я тебе говорил, я тебе сказал. Я вот не понимаю, как так может быть? Снится китайский самовар, и на следующий день она. Вы видите это? Вижу, моя хорошая, вижу. Так обычно и бывает. Даже на мертвого льва слетаются вороны. Что уж говорить о живом. Ну, это понятно. А что делать? Ой, что делать, что делать? Ничего не делать. Уже. Гнездо у нее теплое, хорошее. И он уже там. Где? Где? В гнезде. Мощная у нее там энергетика. Давно таких не встречала. Да какая энергетика? Она курица драная. Вы можете сделать так, чтобы ей было больно? Больно? В смысле больно? Больно. Больнее, чем мне. О, красавица. А потянешь? Сколько? Здесь не в деньгах дело. Знаешь, как говорится, одной птичке крылышки пообломаешь, сама летать не сможешь. Сколько? Ну, это надо вон у кого спросить. Его же работа будет. Отомри. Неважно, делай.
Чем? С Юриком. Потому что, ну, ИП мы должны просто им... Подожди. Под 6,5% никаких проблем нет. А с ООО, если ООО надо 13%, ИП 6,5%. Это гораздо выгоднее. И, в принципе, все большие, крупные. Как будто минута разливалась солью вина, секунда маршрута глубина. Ты совсем охренела? Ты куда смотришь? Да куда она прется ночью? Она просто идет, ты куда летишь? Да о чем ты думаешь сейчас? У тебя сын онемел! У тебя тоже сын онемел, дура. Он такой же мой сын, как и твой. Егор! С днем рождения. Спасибо. Егор, поехали! Ты как, моя хорошая? Смотри.